Ты помнишь сад, в саду прозрачном взвесь? Разлит туман, как будто так и надо. И яблоня рождалась прямо здесь и выходила за калитку сада. Еще ты помнишь, только не клянись, о нас двоих, бесплотных и продрогших, как падал поперек дороги лист. Его запомнить, в общем-то, несложно, как сад макушкой звезды доставал. Шучу, конечно, кто до них достанет, как ничего не значили слова, когда насквозь друг друга прорастали. Такой покой, как будто никогда. Такого больше не было, и будто от слова «сад» осталось только «а». И длилось век, а может быть, минуту.